Так, собор делаш, друзья. Так, мне кажется, все. Все. Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня 30 октября 23 года, 20 часов 2 минуты, почти 3 минуты, 21 час 2 минуты по Джахару, 20 часов 2 минуты по Берлину. Извините, друзья, я опоздал снова, пока еще, как обычно, загружался мой этот YouTube. Возникают иногда проблемы и так далее. Плюс я немножко не успел. Так, друзья, сегодня, как я сказал, 30 октября. Мы на канале YouTube Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. На канале... Так. TikTok Аслан Арцуев. Пишите ваши комментарии, друзья, ставьте лайки. И распространяйте ссылку на наш стрим. Вы знаете, наш канал запрещен на территории фашистской России. Как-то так, да? На территории фашистской России. Так, но для начала я вам, как обычно, сообщу о том, что происходит на фронте в Украине. Сводка от Генерального штаба Вооруженных сил Украины. Так. За прошедшие сутки уничтожено 860 оккупантов. Итого их цифра достигла 299 940 единиц. Почти 300 тысяч, представьте себе. 15 танков за прошедшие сутки уничтожено, 17 боевых бронированных машин, 14 артиллерийских систем, 1 антиаэркрафт, 1 самолет, 20 БПЛА, 23 спецтехники и цистерн и 2 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, друзья. Слава. Слава, слава, слава. Навеки слава. Так, да это же голливудский актер Николас Кейдж. А вот так вот, Алекс, оказывается, чеченец оказался Николас Кейджем, который говорит на русском еще плюс ко всему. Валейкум салам, Майдин, валейкум салам. Так. Эд, Адам, Самур, я вас всех сердечно приветствую. Алейкум ассалам, Хамзат, ЗСУ. Салам алейкум, ночи смотрим, наблюдаем. Так, ЗСУ. Слава ЗСУ, как раз про тебя я и говорил. Сегодня готовили город Махачкала, кишит ментами. Ага, интересно. Что расскажете? Давайте, друзья, делитесь какой информацией, что там происходит. Если есть какая-то у вас информация, не палитесь, правда, не говорите вы, где находитесь, если можно. И если вам это представляет угрозу, то не сообщайте ничего. Ваша безопасность это на первом месте. Все остальное потом как-нибудь разберемся. Чеченец оказался итало-американцем. Да, а то там чеченец, там нашхо, а оказывается итало-американец. Да что там, говорит, если побриться всем кавказцам, не отличить от европейских людей. Да. Так, а что ты скажешь на то, что министр Израиля сказал, что после Палестины следующий Кавказ? Ответь мне, Ван Дам Шварценеггер, говорит какой-то чувак. Ван Дам, ну что я могу сказать? Ну,
я этого не слышал, во-первых, может, ты выдумываешь. А во-вторых, ну, после того, что дагестанцы там учудили, то ничего удивительного, что такая реакция была. Вот что можно по этому поводу сказать. Как вы относитесь к Зеленскому? К Зеленскому я отношусь двояко, если честно. Владимир Зеленский, президент Украины, выбор Украины, я сразу оговорюсь, и украинский народ безоговорочно я уважаю, и его президента, как выбор этой Украины, именно выбор украинского народа. Но мне есть вещи, которые мне не нравятся, то, что делает Владимир Зеленский, например. Он никогда не упоминает про Чеченскую республику, про самое страшное преступление фашистской России, того самого Путина и того самого Патрушева, который начал войну против Украины. Он сейчас недавно выступал в ООН, в последний раз, когда выступал в ООН. Он сказал про все, кроме Чеченской республики. Я не знаю, может у него комплекс из-за того, что он, когда был геноцид чеченского народа, он в Кремлевском зале, там, в КВН выступал и развлекал наших убийц. Может у него с этим комплексы. Может есть в Украине какие-то СБУшники, военные, еще кто-то, которые принимали участие в геноциде чеченского народа вместе с русскими. И ему как бы не велено обсуждать чеченскую тему. Мне не нравится, что в Украине находится Ахмед Закаев, например, который является абсолютным самозванцем и человеком, который проповедует или пропагандирует кремлевские интересы. Мы об этом говорим, и тишина. Мне не нравится, что, например, наша настоящая власть в лице президиума правительства, которая реально преследуется, их убивают, их родственников убивают, там, это Алла Дудаева, это Ахьят Эдигов, это другие лица, что от них воротит нос по какой-то причине. Ну, вот такие вещи мне не нравятся у Владимира Зеленского. А так, в принципе, Верховная Рада признала нашу страну оккупированной, и геноцид, и акт геноцида, который был совершен над нашим народом. Украинцы, наши бойцы сражаются бок о бок с украинцами, и ну, в этом плане украинцам, украинскому народу у меня вообще никаких претензий нет. К отдельным лицам, в том числе к президенту, да, есть вопросы. Мне не нравится коррупция, я ненавижу коррупцию, я презираю тех, кто совершает коррупцию во время, особенно во время войны, особенно. И хорошо, что сейчас Украина принимает закон, или уже приняла, что коррупция во время войны приравнивается к измене Родины. Я абсолютно с этим согласен, абсолютно. Ну, вот такие вот вещи. Ну да ладно. Так, не хочу я вообще говорить про Зеленского плохо, потому что он президент. И я бы хотел, чтобы он принял наш президиум, и Аллу Дудаеву, и Аяда Идигова. И поэтому я не хочу на него ругаться. Но правду не сказать не могу. Извините, вот такой вот уж я. Да. Так, вот дагестанцев травят на украинцев, евреев, чеченцев. Совершенно верно. Насчет вчерашнего это было уже продолжаться, ну типа, что типа провокации еще будут. Да, да, будут провокации. Слава Ичкири. Героям слава, Максим Вирт. Спасибо. Согласен, зато постоянно упоминают про батальон «Свободная Россия». Это явно прорусская организация. Их крутят постоянно. Да, именно так. Именно так. Абсолютно с тобой согласен, Асам. Баркаламзат. Машу Ва алейкум салам, Довеля, витаю вас. Лучше всего за коррупцию расстреливать во время войны. Ну, Самур, это слишком кардинально. Я против вообще смертной казни. Ну, как-то так, да. Привет из Израиля. Шалом, Израиль. Алексей, витаю вас. Эрвир Муати, Садей Калош, Заханиф. Он не выйдет. Он не выйдет, знаешь почему? Потому что ему задача зайти и написать гадость. Если он пишет, что он в Германии,
И там значок у него стоит в Германии. Фабрика троллей против меня работает. Это очень интересно наблюдать. И между прочим, эта фабрика троллей, она очень помогает мне. Вы удивитесь, но она помогает. Очень многие люди откровенно начинают понимать, что я являюсь врагом фашистской России. Понимаете? Хотя они одновременно распускают слухи, что я там деньги зарабатываю, там работаю на Россию и так далее. Но на территории фашистской России запрещают мой канал. И вот эти тролли, как вы видите, ну и много чего еще, конечно. И вот вы тролли видите. Если бы чуть-чуть, если бы у него было что-то мужское, достоинство мужское, он бы приехал бы, встретился бы и высказал бы мне все, что он думает в лицо. Ну, самое максимум, что они могут, они писать в комментариях. Аслан, ассаламу алейкум из Тбилиси, мира и всех благ всем свободным горцам Кавказа. Гамаджоба, алейкум салам, Гамаджоба, Генацуаля. Спасибо большое. Амин, амин. Дай Бог, чтобы был мир на земле. Дай Бог, чтобы Кавказ стал кавказским домом, о котором мечтал Джохар Дудаев и Зviad Гамсахурдия. И мы обязательно это сделаем, друзья. Это я вам железобетонно заявляю. Так, смотри, ты там чеченка ДЕ. Она еще и это. Я тебя уберу просто. Ты не в Германии. Я знаю, что ты не в Германии. Патриот Америки. Ну, не то чтобы патриот Америки, а патриот больше, наверное, будет точно сказать Ичкерии, но Америку тоже очень уважаю. Так. Ну, поехали дальше. Палестина – внутреннее дело Израиля. Довели Лабас Вакарас. Мавидин. Салам алейкум, алейкум салам. Максим, ты тоже делал. Асан слышал соловья, он говорит, Путин откинулся и в холодильнике лежит, хотя веры нет этому соловью, разбойнику. Да, уже несколько дней свобода или смерть. Он говорит об этом. И, конечно же, Путин не умер, это обычная ложь. Я не понимаю, почему на украинском канале, Билд есть у нас тут, русскоязычный немецкий канал, на этот Билд его приглашают. Ну, мне стыдно просто, что вы творите, а? Этого Арестовича с Фейкиным нам уже 2 года, 1,5 года этой войны втирали его, днем и ночью нам их показывали. Потом теперь начали из московской квартиры, или конспиративной, или твоего там офиса, показывать соловья, что умер Путин, умер это. Это неправда, не умер Путин, это все туфта. Это все туфта. Просто я удивляюсь. Знаете почему? Потому что мы разрешаем это. Вот почему. На этих билдах, на этих фридом, ну, украинская армия воюет, а на фридоме сидит Фейкин и Арестович. Ну, это, Невзорову гражданство, там, этот, как его, Пономарев, да, вот этот депутат, который бывший депутат, потомственный просто, ГБшник. И все устраивает людей. Я просто не знаю. Ну, мы позволяем, вот с нами так себя и ведут. Вот и все. Вот и все, да. Так, Садейка ложь. Там бесполезно, что ты говоришь. Это тролли. Понимаешь? Это люди, которые на работе. Конечно, хорошо, что ты пишешь. Спасибо тебе. Баркал Дейрей Свойнон. Асагат Данбал Качет. Ну, там бесполезно, понимаешь? Это бесполезно. Это тролли. Это фабрика троллей, которая натравлена. Она будет писать. Я могу просто закрыть комментарии. Ну, просто я тогда не смогу читать ваши нормальных людей комментарии. А так, вот вы видите, вся их система, она отрабатывается на нашем канале, на нас. Ну, пусть выявляются. И вы обратите внимание, в YouTube они так не пишут активно, массово. Потому что YouTube это американское, и будет видно, что на наш канал совершается атака.
вот этих троллей. И может быть их там банят сразу же, YouTube как-то, может, как-то предохраняет. А TikTok китайский, там вот они активно пишут и так далее. Вот и все. Так, давайте дальше. Валейк салам, Казань. Так. Ассалам алейкум. У меня много вопросов дагестанцев и к Хабибу. Почему они молчат, когда убивают КГБ? И эти фашисты строят дворцы в Дагестане, и многие гордятся этим. Отличный вопрос, Эд, отличнейший просто. Знаешь, Эд, не Хабиб. Ну, кто такой Хабиб? Вот, давайте начнем с этого. Это человек, который кроме того, что махать кулаками, он больше ничего не умеет. Абсолютно ничего. И этот человек путинский человек. Этот человек россиянин, он мог бы, имея физические данные, тренироваться в любой стране мира. Но не он. Когда началась война в Украине, когда посылались туда дагестанцы говорили ему, писали: Хабиб, скажи слово, почему насильно мобилизуют, отправляют. Нет, эти люди, которые зарабатывают деньги, эти люди с низкой социальной ответственностью, как те дамы, которые стоят на дороге, ну или работают в заведениях. Это такие же люди, этот Хабиб. И все, вот что есть Хабиб и такие подобные люди. Они абсолютно управляемые, им, я не знаю, почему возводят в ранг каких-то там супер каких-то людей, этих спортсменов. Эти люди получают по морде и бьют людей по морде там, ради того, чтобы заработать деньги и славу. Вот и все. Они ровным счетом из себя ничего не представляют, ничего полезного они в жизни сделать не могут. Они могут там только лишь, как его, Чимаев, сослужить услугу КГБ, власти, чтобы послать своих сторонников, своих подписчиков или там, кто для них является, для кого он является кумиром, послать на войну, спровоцировать какой-то конфликт. Вот и все. Они ровным счетом из себя ничего не представляют. И да, дагестанцы, и Хабиб, и Мабиб, и другой Биб ничего не делали, когда уничтожался чеченский народ. Ничего я не говорю про всех дагестанцев. Небольшой процент дагестанцев и помогали, и сражались, и гибли против фашистской России. Но по большей части дагестанские женщины, проезжающие БТРы, помогали им, давали им еду, сникерсы, там, ну вот на рынке стоит рынок такой у дороги, проезжает русский БТР, в Чечню едет, людей убивать. Они бегут, их никто не просит, они бесплатно им отдают там эту еду, там, воду, там, напитки и так далее. Точно так же, ну вот такое вот отношение. Да, мне знаете, что кажется? Некоторые наши соседи, конечно, не про всех говорю, были бы рады, если бы чеченцев снова отправили бы в Казахстан, и они заняли бы наши дома. Потому что когда был геноцид чеченцев, и чеченцев убивали просто, ну, кому захотелось. Вот настоящий геноцид это был. Настоящий геноцид. Не выдуманный там, как у некоторых, а самый настоящий геноцид. Убивали только за то, что ты чеченец. И сейчас находится абсолютно хуже, чем в Северной Корее тоталитарный режим. Просто чеченцы имеют такое свойство не жаловаться и там отложить в долгий ящик своего обидчика и при любом удобном случае вернуть должок. Так вот, когда был этот геноцид, многие на этом наживались. В том числе дагестанцы и другие народы наживались. Это мы все видели, я лично это все наблюдал. Все я абсолютно отлично видел. Поэтому странно, конечно, что наши братья-мусульмане, наши соседи не митинговали, не надо было воевать, ну просто митинг провести, где-то там что-то делать, что-то говорить, слова. И такие люди были, я не всех дагестанцев имею в виду. Но вот те, кто был за то, чтобы нас уничтожить, тех было более заметно и активные они были. Активные были.
Поэтому вот такая вот ситуация разворачивается. И это рабская психология, когда гордится КГБшником, у которого дворец. КГБшник это палач, это хозяин этой территории, который ставится, и на которой он там находится, да, и гордится им. Но это как когда русские крепостные гордились своим барином. Они спорили не тем, что у тебя что-то больше с другим крепостным, крепостным от другого барина, а спорили, какой, у кого дом, чей дом барина больше и лучше, или сколько душ больше у его барина или у его барина. Ну вот приблизительно так это и выглядит. Закаева я давно перестал слушать и смотреть, потому что круг его нечестный домой едут и обратно, когда захотят. И это есть ихняя общая кухня под названием «Нам независимость нафиг не нужна», сказал Команд. Да, Светлана Хадзевич, витаю сам. Вы видели, что ляпал глава Дагестана, якобы штурм аэропорта координировали украинцы? Совершенно верно. Да, конечно, смотрел. Ну а что он скажет? Он и есть этот зачинщик, понимаете? Этот старый матерый убийца, который совершал лично, принимал участие в геноциде чеченского народа, воевал в Чечне. Этот матерый военный преступник, ну что он скажет? Это он организатор. Местное УФСБ и лично он, под его, по крайней мере, он был осведомлен как минимум в этом. И то, что он выступил и начал говорить на эту тему, это тоже подтверждает, что он к этому так или иначе причастен. А так, конечно, за этим стоит однозначно ФСБ, которому учреждению он и принадлежит. А что ему еще сказать? Не будет же он говорить, что это он? Конечно, на украинцев надо сказать, это украинцы. Это не в первый раз. Нам, чеченцам, не привыкать. Всегда были мы крайние чеченцы. Чеченский след, чеченский террорист, чеченский этот. Теперь сейчас украинцы. Поэтому мы очень хорошо это все понимаем. Мы их даже чувствуем, понимаете? Мы не просто их видим, знаем. Мы их чувствуем. Ва алейкум, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. За это не платят братья мусульмане. Да, скорее всего. Салам наш красавчик и всем адекватным. Салам, салам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. ТикТок красноперый конторский, как и Телеграм. Совершенно верно. Но Телеграм это абсолютно российская программа, а ТикТок это, ну, тоже красноперый, но не российский. Хабиб Путина поддерживает. Да, точно. Аслан, какой религии вы придерживаетесь? Максим, ну, я не люблю отвечать на религиозные вопросы, но я мусульманин. Суннитского толка, стопроцентно, без сомнения, абсолютно верующий человек. Я, ну, противник вот этого радикализма. Пономарев выучил украинский язык, чтобы совсем войти в доверие. И неплохо балакает, причем демонстративно. Да, любят они это дело. А ты так много сделал полезное. Максим, это как? Это ты типа такой подкол или это на самом деле так? Алейк салам, справедливый человек. Удивляет, что русские либералы, топящие за Украину, радостно поддержали версию о том, что дагестанцы антисемиты. Не проанализировав ситуацию, они радостно распространили версию, выгодную для чекистов. Да, именно так. Но это было выгодно. Тот же Пономарев, например. Да, «Утро Дагестана», по-моему, у него там, говорят, канал есть. Я не видел, но вот мне писали, что тоже поддержал. И знаете, этот же Пономарев, кстати говоря, когда было покушение и убийство, ну или якобы убийство, может на самом деле, не знаю точно, Дарьи Дугиной, когда произошло это убийство, он фактически у своего подельника Фейкина, находясь, сказал, что Владимир Зеленский требует дела, и вот, ну, мы типа показали дела, продемонстрировали. А продемонстрировали, убив
некомбатанта, журналистку, якобы журналистку, но пропагандистку, но у нее как бы нет оружия, и как бы это считается военным преступлением. Нельзя убивать некомбатанта. И фактически, ну я быстренько там сделал ролик, быстро начал распространять, это как-то все там затухло, но фактически Владимира Зеленского, то есть президента Украины, хотели сделать заказчиком, или же что вот от него исходила эта вся идея убивать там разных пропагандистов. Если, конечно, это сделали украинские спецслужбы, вообще, в принципе, я не верю, что это сделали украинские спецслужбы, потому что украинские спецслужбы соблюдают международное право, правила ведения войны. По крайней мере, откровенных нарушений мы не видели. Так, и поэтому это очень интересно, когда русские либералы, им очень нравится. Вообще, русские либералы это вообще отдельная такая когорта товарищей, которые ненавидят кавказцев, ну делают вид, что они их любят, ненавидят мусульман, ну делают вид, что они там любят и там толерантны к ним. Одновременно стоит быть настоящему русскому оппозиционеру, они его гнобят, как того же Бориса Стамахина, много есть таких примеров. А если они попадают в тюрьмы, а они попадают, настоящие русские оппозиционеры, они попадают в тюрьмы, как все остальные, они им не помогают. И вот такие, знаете, лица, которые вроде как бы они такие системные либералы, системная оппозиция, но при этом они как бы пытаются изображать из себя каких-то страдальцев там и так далее, и так далее. Что абсолютно не так. Абсолютно. Все это, вся эта гибня, абсолютно. И если нужно кого-то заткнуть, затыкают просто 2 секунды. Просто без проблем. Ну вот такие вот либералы. И им сейчас очень выгодно. Либералы вообще мечтают совершить геноцид. Первый из них Ходорковский, там кто там, тот же Пономарев, Яшин, Навальный, эти товарищи пытаются совершить геноцид, очередной геноцид чеченского народа, сказать, что вот под видом уничтожения Рамзана Кадырова, там, кадыровщины, уничтожить чеченский народ. Это такая голубая мечта у них такая, что вот они мечтают, что получится у них уничтожить. Вот такие вот русские либералы. Я даже не знаю, кто хуже, да, вроде бы, ну кто может быть хуже убийцы тебя самого. Спасибо, Натурель, всем спасибо за подарки. Кто может быть хуже твоего убийцы? А знаете кто? Тот, кто, ну или не хуже, такой же, как твой убийца. Ну, хуже убийцы, наверное, навряд ли кто-то может быть. Но вот такой же, как твой убийца, может быть тот, кто перед миром изображает, что вы являетесь там, что как бы легитимизирует ваше уничтожение, как бы немножко оплакивая. Это правозащитники. Понимаете? Я, например, вот сейчас занимаюсь правозащитной деятельностью, и мне пишут ребята, женщины, мужчины, там, девушки, парни. И иногда надо написать какую-то бумагу, ну, всегда надо написать какую-то бумагу, и иногда попадаются те, кому уже помогали русские правозащитники, российские правозащитники. И я прошу их дать мне этот документ, который им написали. Так вот, я сейчас пока не буду называть этих правозащитников поименно. Ну, и у меня есть доказательства этому и так далее. Так вот, знаете, как пишут русские правозащитники документ для чеченцев? Во-первых, они расписывают о себе. Это большую часть это занимает, какие они, что это за организация, она самая большая, что она в чеченском обществе, чеченской теме, она очень там продвинута, вот эта организация. Затем они пишут, что тот режим чисто по России, по КГБшным нарративам, по ФСБшным нарративам, что режим установленный Кадыровым, что это такой сякой там и так далее. Одно дело, когда это говорят российское телевидение, российские чиновники, там, российское ФСБ, а другое дело, когда это вам говорят так, вроде бы якобы живущие на гранты, американские, западные гранты правозащитники, когда они говорят, что это какой-то режим Кадырова.
А там нет никакого режима Кадырова, как мы догадываемся. Там есть российский оккупационный режим, который управляется у ФСБ по Чеченской Республике. А Кадыров это марионетка, да, своеобразная, там, с чеченским напылением, там, с чеченским гонором даже можно сказать, но все равно всего лишь марионетка. И потом уже вот столечко. В этом тексте вы можете увидеть реальную проблему этого человека, за которого взялась вот эта правозащитная организация. И то же самое про Интерпол. Про Интерпол я говорю, про другие документы, которые пишут эти правозащитники. И вроде бы ты смотришь, ну, красиво оформлен документ. Качественно там все координаты, адреса, контакты, там, ну, что там еще у них там бывает. Ну, все там есть просто. Номер там, ну, как положено документу все там быть. Красиво написано, все. А по сути, пустышка, ноль. Вот и все. В России есть такая организация, как же она называлась, руководитель ее Андрей, по-моему, Андрей Бабушкин такой есть, хороший юрист и так далее и тому подобное. Так, я в ней состоял, забыл название, представьте себе. Так вот, в этой организации, когда вы заходите туда, вы видите уголок такой, Анна Политковская, Наталья Стемирова, что вот это жертвы, погибшие, там туда-сюда. Прям вот вы заходите и прям упираетесь вот этот такой стенд, установленный именно вот в честь вот этих двух женщин, которые были убиты Россией, ФСБ. Ну там через одного КГБшник. Ну, я, по крайней мере, троих или даже четверых могу сказать, что вот уверенно, что эти люди работают на гибню. Я просто оказался там, проходил там небольшой опыт, получал, помогал там своему знакомому, и так вот занесло меня в эту организацию. И вот там я вот оказался. И потом уже находясь, наблюдая за этим всем, я понял, что они получают деньги от фонда МакАртур, по-моему, называется этот фонд. И там находятся абсолютные чеченофобы. Причем один из чеченофобов, сейчас он ныне покойный, был осетин. Он просто ненавидел меня, просто всеми фибрами своей души. Но я вначале не знал. И вот всячески они пытались узнать, кто я, что я, там пытались как-то меня разоблачать, там, выяснять там, и так далее. Ну что я хочу сказать, что вот это вот среднестатистическая правозащитная организация в фашистской России. Ну, там можно много чего рассказывать. Ну, как-то так. Как-то так, ладно. Поехали дальше, друзья. Оставим либералов русских, да? Скоро будет 300 тысяч мертвых российских оккупантов. Да, еще 60 человек и будет 300 тысяч. Асан, точно такой же митинг мог быть в Чечне. Если бы люди не боялись последствий, то многие бы вышли. Так что не надо бочку катить. Справедливый человек. Конечно, может быть. Конечно, может быть. Но знаешь, справедливый человек, в чем разница между Дагестаном и Ичкерией? Мы потеряли 300 тысяч человек. 300 тысяч человек. И у нас нет вообще никаких прав. В Дагестане они хоть какие-то есть, эти права. И вы, простые, и ты в том числе, должны активно пропагандировать, объяснять дагестанцам, что евреи нам ничего не сделали. И если я сказал правду, и она задела тебя, то извини, правда есть правда. Правда есть правда. Поэтому, а так, конечно, могут, выгнать могут, не то, что вывести людей там на такой митинг. Чеченцев выгоняют они все семьями. Вот, например, какой-то боец что-то совершит, наш чеченский боец, погибнет, да, его убьют, он совершит там нападение на комбатантов, предателей, и всю его семью выселяют. Собирают там толпу людей, и показательно снимают на камеру, и там выселяют. Конечно, можно сделать с каким угодно народом. И, к сожалению, такова ситуация.
Хабибу и ему подобным скоро аннулируют визу в Европу и в США и заблокируют Китай. Пусть кукарекают ФРФ. Да, давно пора. Давно пора. Вообще, не надо было вообще их никуда пускать. Вот этих всех бойцов, майцов, вот это все. Ну, хорошо, лучше поздно, чем никогда, как говорится. Дагестан сейчас как колония России, поэтому там нет образованного населения, даже люди не мыслят свободно. Самур, поэтому мы должны этим заниматься, на тебе и на мне. Вот ответственность такая за всех кавказцев. Вот есть. На дагестанцев больше перед дагестанцами ответственность. У меня перед чеченцами ответственность. И мы должны доносить до наших людей эту информацию. Мы должны им объяснять, разжевывать. Нелегко это, да, это, я тебе скажу, очень нелегко. Но ничего, ничего. Слава Украине, героям слава. Так, Хабибу, так, Дагестан сейчас. Цель провокации выставить кавказцев радикалами и антисемитами, чтобы после поражения Украины приступить к карательным акциям на Кавказе и лишить кавказцев шанса на отсоединение от России. Да, это совершенно верно, я тоже так думаю. Дагестанцы собственных своих граждан Карамахи и Чабанмахи не спасли от русской армии, а попросили чеченцев прийти на помощь. Вместо этого стали оказывать сопротивление чеченцев. Я как раз сегодня, у меня был стрим, вчера интервью, ну, совместный диалог вместе с Гарри Табахом и Марией Максаковой. И мы как раз об этом говорили. И да, именно так и было. Нравится это дагестанцы вам, не нравится. Но, и даже после вот того, что Чабан-Махи и Карамахи пришлось прийти чеченцам на помощь, несмотря на то, что эта война потом могла прийти к нам, и она пришла в конце концов к нам. Когда произошли взрывы, я даже простых дагестанцев оставлю, которые не состоят ни в каких органах, там туда-сюда, я их просто оставлю тут за скобками. Я потрясен, я вообще удивлен с дагестанских российских военных, которых Чабан-Махи и Карамахи взорвали их женщин, детей и стариков, спящих в своих домах. И эти дагестанские военные не пикнули даже, ни митинг не провели, не возмутились, не сразились, не говоря уже о том, чтобы пойти на Москву, напасть там, что-то сделать. Просто рабы, самые настоящие ничтожества. У кавказцев так не могло быть по определению. Не могут тебя взрывать, потом же стало известно. Ладно, это стало бы неизвестно там и так далее. Никто не встал на это, никто не возмутился этому. Чабан-Махи, ладно, русские, мы там русские, там сякие плохие говорим, военные. Это тоже рабы. Дагестанские военные, российские военные, ничем не отличаются от русских военных рабов. Их женщин, ну кого еще вы, елки-палки, ну просто у меня в голове это не укладывается. Кого еще надо у вас убить, чтобы вы возмутились своей власти? Ну, женщин, детей ваших взорвали. Что еще вам нужно сделать? Я это к военным российским, дагестанским обращаюсь. Совершенно верно, и об этом я тоже говорил. А сейчас некоторые деятели из Дагестана, которые религиозные проповедники, сидят там в Турции, где-то еще они сидят, я может в России сидят, не знаю, где они там сидят, начинают нам рассказывать, там что-то там говорить, там что-то с нашими, вернее, они не наши, они больше кого угодно, чем наши. Деятели там разные с ними собираются, там с ними что-то обсуждают, какие-то там дела мутят, там за Палестину топят, там, за Палестину что угодно, конечно, вы делаете. А вот про чеченцев я вас попрошу всех вот этих религиозников, нерелигиозников, дагестанцев проявить уважение к нам и не говорить о нас вообще. Понимаете? Если нужно будет, мы вас спросим. А вот как нам вести, что нам делать, и особенно вот это ваша религиозная, вот это, извиняюсь, пурга, которую вы тут рассказываете нам, она нам вообще не интересна. Понимаете? Мы уже вот этой религиозной пургой прошли геноцид целый, которая начиналась именно в Чабан-Махи и Карамахи. И мы пришли на помощь.
это не касается всего дагестанского народа. Это не касается тех, кто сражался, тех, кто нам помогал, сочувствовал или просто в душе был против России. Это их не касается. Просто вот эти деятели сейчас появляются, там, начинают там, опять Чечню упоминать в своих разговорах, там, что-то говорить. Вообще забудьте про нас. Вы для нас никто, чтобы о нас обсуждали. Извините, если грубо, но я вам должен это сказать и буду время от времени напоминать об этом. Понимаете, мы уже просто наелись всего этого, нахавались, как говорится, хватит, Леон. Я тоже считаю, что Дагестан собирается замутить войну типа чеченских войн, типа Путин любит ловить рыбку в мутной воде. Джейн Украин, нет, не будет в Дагестане чеченских войн, потому что, ну, во-первых, чеченских войн не существует. Есть русско-чеченские войны. Чеченские это тоже нарратив такой. Российские показать, типа мы гражданская война у нас была. Как у вас сейчас, если называть ее украинская война. А так в Дагестане не будет. В Дагестане очень много людей, кто служит этой России. Они военнослужащие. И ну, с кем там воевать? Единственное, кого можно там уничтожить и совершить геноцид, это основа чеченцев. Под видом уничтожения Кадырова. Вот это может быть. Между Чечней и Дагестан надо границы, потому что эти люди помогали русским убивать чеченцев. Есть пословица у чеченцев: если ты видишь сюлю в небе, то он летает, застрелил. ЗСУ. Не совсем она про дагестанцев, она про один наш тейп, который я не буду упоминать. Вот как-то так, да? Типа чеченский воин в Дагестане. А так я согласен на то, чтобы да, мы отделились от России полностью. Если хочет Дагестан отсоединяться, дагестанцы должны объединиться, вот эти силы должны появиться такие. Я не вижу этих сил. Я не вижу, при всем желании не вижу. Есть симулякры разные появляются, которые там начинают. Кто-то там про турецкую линию нам гнет. Сейчас недавно Эрдоган о чеченцах вспомнил. Я попрошу турецкого президента, если кто-то знает его лично, передайте ему, пожалуйста, чтобы он рот не открывал про чеченцев. Хорошо, Эрдоган, пожалуйста, когда был геноцид, и ты до сих пор дружишь с этим Путиным, и был геноцид, ты молчал. Сейчас, когда тебе что-то нужно, и сделать из нас какую-то разменную карту, там, и ты недавно сейчас Чеченистан там начал, говорит, пожалуйста, турки, не надо нас упоминать, оставьте нас, пожалуйста, в покое. Мы не хотим участвовать ни в Туране, ни в каких-то ваших там новом воссоздании какого-то турецкой империи, мы в этом не участвуем. Мы бедный многострадальный народ, который не будет никому подчиняться, только Господу Богу и своим законам. Все. Ну и соответственно международному праву, потому что они у нас не противоречат международному праву. Вот только так мы будем. Хорошо? При всем уважении, мы же тоже не хотим ни Турцию присоединить к Ичкерии, поэтому я думаю, вы нас поймете. И останемся нормальными соседями, нормальными друзьями. Так. Максим Трифонов, ответь мне на вопрос. Ты вроде мусульман, а радовался вторжению Израиля. Максим Трифонов, по-моему, ты чушь несешь. По-моему, ты не мусульманин и несешь чушь. Бабушкин Андрей, председатель по защите граждан. Да, подожди, набери в интернете, пожалуйста, Осколе Андрей Бабушкин и как она называлась, эта организация? Комитет за гражданские права. Вот она. Вот она так называлась. Комитет за гражданские права, да. В Дагестане нет никаких прав, там просто необразованное население. И они говорят то, что говорит кремлевская пропаганда. Да, это точно. Когда есть
когда есть Закаев, сунем ему Горскую республику, дадим пару миллиардов, и вуаля, нет Ичкерии, дело шито-крыто. Вот так думают абсолютно все русские. Да, и 2 миллиарда просто это слишком заоблачная цена. Там можно и поменьше дать. Да, он дать. Дама пусть освобождает дагестанцев, пусть освобождает земли. Да, Асан, давай поговорим правду в глаза, кого боятся. Да, погибали за нас, и мы благодарны. Вот честно, но есть одно но. Закаев предложили возглавить республику с Илларионовым с миллиардным бюджетом. Если все без исключения русских, зачем нам русские отвечать за преступления Ичкерии, платить многомиллиардные репарации? Да? И знаешь, там даже не столько, Хамзат, деньги. Россия бы выплачивала эти деньги, потому что это деньги россиян, они будут из бюджета выделять и нормально справятся. Украине придется, и нам им придется. Они боятся ответственности, уголовной ответственности за эти преступления. Вот почему они хотят. Категорически не хотят подписываться. Мне кажется, что это вся борьба власти, либерал просто очередной передел собственности. Настоящей демократии в России не может быть из-за внутренних противоречий. Что вы думаете о Мальцеве, который призывает русских, чтобы они восстали и уничтожили Путина? Андро, и Мальцев, я не знаю, в принципе, этого человека, так я смотрел, я знаю, что он учился вместе с председателем Государственной Думы, с однокурсником его было, забыл его фамилию, как-то его была фамилия, ну вы знаете о ком я. Ва алейкум ассалам, бяк ночу машур. Поэтому, ну не верю я им, никому не верю, никому я им не верю. А то, что он призывает, ну да, он говорит, что надо восстать, надо что-то сделать, ну и все, и на этом все. Салам алейкум из Израиля, свободу Ичкерии. Ва алейкум ассалам, Ильгар Асадов. Ва алейкум ассалам. Так. Асан, ты абсолютно прав. КГБ для этого был, я думаю, и есть спецотдел для этого, правозащитники за рубежом. Да, я в этом нисколько не сомневаюсь. Я абсолютно, я знаю вот эту свою сферу правозащитную, я очень хорошо изучаю. Изучаю, прекрасно понимаю. И я вам скажу, просто они пособники, они, знаете, они обеляют, они способствуют укреплению, там многоуровневая, такая разветвленная, многоуровневая, такая разветвленная сеть вот этих, вот этого режима КГБшного. Очень, надо признать, у них получается. Я же говорю, тут люди наивные, верят всему, что говорят по телевизору. Справедливый человек, я знаю, это правда, верят, согласен полностью. Ну а мы для чего? Для чего вот ты, для чего Самур, для чего другие дагестанцы? Я уже видел один ролик, где дагестанец, ну, очень неплохо высказывался. Я в ТикТоке видел, я потерял его, не подписался, надо будет, ну, я думаю, его еще я увижу. Тоже очень такой молодой парень, очень хорошие вещи говорит и про эти события сейчас, антисемитские вот эти провокации, он очень хорошо, мне кажется, сказал. Поэтому нам нужно что-то делать, мы должны, вот если мы заботимся о своем народе, давайте что-то делать. Да, это небезопасно, да, это трудно, вот там фабрику троллей будут на вас натравлять, все это будет, ну, что делать? Так, потому что рабы им было останутся им. Так, про Чабан Махи верно сказал Аслан. Да, бяк ночью. Кидам датига. Дело необразованное, пророки тоже были необразованные. Дело необразованное, пророки тоже были. Но, Луиза, это тоже верно. Но пророки это пророки, да, это, которые общались с Богом, и у них была информация стопроцентно достоверная, которую они получали.
Поэтому, конечно, и их образованность, она вот так решалась. По одним желанием Господа она решалась. Поэтому пример, конечно, не очень корректный, но даже необразованные люди, они очень неплохо разбираются. Можешь в конце концов понять, что такое российская власть, и просто не верить, просто тупо не верить, что летят евреи, беженцы и лечиться Цахал едет в Махачкалу. Ну куда это годится? И так много раз бывает, много раз. Свободно мыслить еще мешает религия, или она на коленях, или радикальная там. Нет, мне свободно мыслить религия не мешает. Я верующий человек, и мне это абсолютно не мешает. Вообще никак. Мне кажется, вот эта борьба с религией, она ничем хорошим не закончится. Борьба с религией, так как с религией не боролся, как коммунисты, никто не боролся. Что из этого получилось, мы все знаем. Поэтому дело не в религии, дело в ее интерпретации, дело, как ее люди, разные правители, президенты, там, халифы, там, кто там у них там, цари, используют ее для своих целей. В этом есть дело. Муллы, там, попы разные. К сожалению, но любителей Кремля в Дагестане всегда было более чем. Стыд и позор. Да, к сожалению, это так. Они не люди, предатели были и останутся они. Да, совершенно верно, это Машуойло. Человек, так, Асан, да что взять? Куда я делаю этот комментарий? Асан, того-то. Асан, да что взять с людей в Дагестане, если Советский Союз за 60 лет превратил народ в рабов, отнял культуру, образование, самое главное, разум и свободу. Да, 70 лет мы пребывали вот в таком тяжелейшем состоянии, это правда. Сосислинский, Костенский нам не указывают, их тут только радикальные слушают. Да, пусть слушают. Так, ЗСУ, здесь разводить антидагестанские вещи, там, оскорблять здесь нельзя у нас, смотри. У нас модераторы банят нещадно, да, и даже я помочь не смогу, да. Так, но нет ни одного политического деятеля, нам нужно свои дела решать, а не арабского мира. Конечно, арабский мир решает свои проблемы. А нам нужно решать свои. Реально, зачем столько Дагестану, столько религиозных деятелей? Религиозные военные это рабы в квадрате. Да. Я думаю, США не зря начали модернизировать ядерные ракеты, скоро в Кремль полетят. Справедливый человек, по-моему, ты очень близок к истине. А что ты, Хамзат, удаляешь? Он же не хочет меня морд набить. Пусть за свои слова ответит. Адам, ما ديتسان Адам, والله دير он خزمة دهتسون. А ты обещал мне, Адам. Мой окаш. Вегин даса яхко хай комментарий. Да яхказ. Адам, öglüyorsun. Да яхкай хай комментарий. Язина гад. О дикция язина. Адам, ты мне не нравишься с первого дня. Я так понял, вы друг другу не нравитесь. Ну, это наш модератор, справедливый человек, поэтому придется терпеть нашего модератора. Его отцу я здесь штык. Адам, моя даяка комментариев, я здесь штык. Так. Я знаю, почему с украинскими
Знаю, почему украинских журналистами не сделаешь стрим по поводу Израиля, евреев, чеченцев? Тебя должны больше человек увидеть. Ну, не знаю, меня никто не приглашает, и я как-то не парюсь по этому поводу. Сейчас на украинском телевидении все симулякры, и чеченские в том числе, и чеченоговорящие симулякры у них. Сегодня Ингулбаева там одного показывали, или вчера это было, или сегодня. Сегодня я видел этот ролик. Ну вот такая вот Украина. Наша братская Украина, она собрала всех чеченских врагов или предателей чеченцев. И вот она вещает, вещает, вещает. И несмотря, ну, я не знаю, что с этой Украиной происходит, но вот такая вот она, что поделаешь. Большому сожалению, так. А мне достаточно того, что меня чеченцы слышат, и мне этого более чем хватает. Ва алейкум ассалам. بركل آدم ما يزدي آدم ها دخواك ولا زعيوق قن هجرة قيا إشتي أسك مو يزدو خوشوا زدري خوشوا ووش سج موات أمو يزدو صوتا أم تقروي خوشوا дючвек ездишь, представь, и сразу скриншотчешь, даешь иониш, 100%, дуй, ездишь ты выделен, ты как виден модератор, у тебя еще Адам Реалити написано, все, 100%, ты мой брат, они уже считают или будут говорить. И ты вот матом там, это, третье, ну это вообще куда годится, так же нельзя. Да, совершенно верно, Самур. Это не хвали его, не хвали, а то он потом еще опять разойдется. А сам про ЧДП тебе не понравилось, я понял. А Язин комментарий. Асанечка, я попросила, порекомендовал сотнику для совместного вашего эфира. Ну, с Сашей вообще проблем нет, если нужно выйти на связь. Ну, в принципе, вот более-менее вот наших людей, которые вот на нашей позиции стоят, с ними выйти на связь и выйти дать интервью, это не проблема. Со всеми на связи, можно в любой момент позвонить, в хороших отношениях. Нас уважают, мы уважаем. Это не проблема. А проблема, я каждый день провожу стримы, у меня еще куча своих дел, потом еще каждый день нужно что-то писать, нужно где-то что-то отвечать. Ну вот такая вот ситуация. Спасибо большое за подарки. Черри, про ЧДП я не понял, ты задал вопрос, я просто сейчас искать не буду. Я сейчас листаю, но могу не найти. Если был вопрос, можно дать. Никаких проблем, я отвечу и по ЧДП, и по Солнцегон, вопрос. Не нашел я. Так, вот Инс Гурюкон, I'm a human. Инс Гурюкон. Не пропадай надолго, I'm human. I'm a human. Так, почему мы идем, к чему мы идем, движемся? Не знаю. Украинские политики учат азам политики Узакаева, поэтому не приглашают на диалог только его преданных сторонников. Наверное. Ну или же украинские средства массовой информации работают не на Украину. Вот такой вот у меня вопрос, вот закрадывается вот такое вот у меня сомнение. Я террористу Боровому несколько раз предлагал с тобой стрим. Справедливый человек, он не террорист, он боевик. Это немножко другое. Он боевик. Боевик Боровой. Кстати, о нем сегодня я тоже говорил у Гарри. Аслан, будь осторожен.
этот человек провоцирует тебя на некоторые высказывания, очень похожие на пропагандистские лозунги. Ты о ком это? Ты о ком? Асан, когда ты говоришь о предательстве дагестанца, ему это задевает. Это, ну, видно же, сразу пишет, что Чечня не стала почему-то, а почему-то не задевает. А как Адам это прощает, ничего себе. Адам, да он, держи себя в руках, да он. Шәді гушушун, öyle. Шәді гушушун. Хочется надеяться, что США помогут. Сейчас почитаю в ТикТок. Буду читать ТикТок, а то я в Ютубе читаю. Эх, тут тоже очень прилично собралось у нас в ТикТоке. И надо с ними поговорить. Так, читаем. Ну что, давайте только без этих троллей ваших всяких. Аленка, спасибо большое. Так, давайте посмотрим. Ассаламу алейкум, баракатух улаги, Аслан, я с Израиля и знаю твою позицию, уважение тебе и благодарность. Валейк салам. Почему не в Украине ты? А зачем мне в Украине? Ты не понимаешь, что мы в 21 веке живем, и та деятельность, которой я занимаюсь, можно вести откуда угодно, с любой точки мира. США, дику дал бухаста. Хому. Блокируй давай. Чего, кого блокировать? Что уже? Такой самоубийца, да? Блокируй давай. Баркал за грамотное мнение. США сила, евреи братья, говорит Криштиану Рональду. Пожалуйста. Байсангур, да Даша, потому что Америка это великая держава. Так, есть такое. Эти австрийские власти никак не хотели мне дать позитив. Это плохо. Адам горячий парень, наш кавказец. Да, Адам горячий, это правда. Ну, ему научиться держать себя в руках, как и мне. Вітання з України, перемоги Израилю. Люба, витаю Украина, витаю. Так, деятельность он ведет. Ага, да, веду деятельность. Слава Америку. Ну чё, героям слава. Чеченцы говорят, что он еврей, говорит. Почему у тебя еврей, американский флаг? Он на моего соседа еврея похож, просто копия. Это такая новая такая утка. Про Дудаева тоже, кстати, говорили, что он еврей. Кстати говоря, ночи хаттердаться. Хамдудай хаттер. Про Дудаева тоже говорили. Ну пусть говорят, да. А сам внимательно обращаю внимание, как высказывается человек. Угу. Хорошо. Как думаешь, Путин умер? Нет, конечно. Зачем Путин умер? Можно узнать, почему была сказана та легендарная фраза про Израиль, мы с тобой, все будет Ичкерия, Боже благослови Америку. Ну, что здесь было? Террористы путинские на день рождения Путина, сегодня, кстати, от Гарри Табаха узнал, что 7-го путинские миньоны, путинские арабские кадыровцы напали на Израиль и убили безоружных людей. 7-го на день рождения Путина, а 8-го началось широкомасштабное наступление российских войск в Украине. А за один день, вот 7-го напали, а 8-го за сутки русские начать наступление просто физически не могли подготовиться. Как военный, он это знает и об этом говорит. И произошел вот этот ужасный террористический акт, заказанный фашистской Россией, террористической бандой ФСБ при помощи ГРУ, без сомнения, исполненный вот этими миньонами, марионетками, российско-иранскими марионетками ЧВК «Хамас».
И в этот день я сказал, и на второй день это было, я сказал, что я поддерживаю Израиль за то, что а, вот за этот ужасный террористический акт и гибель этих людей, и я нисколько не отказываюсь. И да, это легендарная моя, как ты пишешь, фраза. Таких фраз у меня огромное количество, и я не стесняюсь этой фразы. Боже, храни Америку, и все будет Ичкерия. Я говорю, каждый свой стрим, каждый раз я буду говорить это. И флаг будет висеть, нравится вам или не нравится. А мне, знаешь, что удивляет? Мне удивляет, где вы, заступники, поборники там, ислама, чеченского народа, где вы все? Я уже почти 5 лет занимаюсь вот этой публичной общественной деятельностью, и вас не вижу. Где вы? Скажите мне, воины Аллаха, заступники и спасители всего человечества, вы где? Я вас не вижу. Выйдите кто-нибудь из света, из тени в свет. Меня вы учите, как мне говорить, что мне делать, какой флаг мне вешать и так далее. Наверное, Америка хорошо платит. Это самый больной вопрос. В том-то и дело, ничего, не то, что Америка, мне даже Ичкерия не платит, понимаешь? Мне вот могут там подарок прислать. Как-то так, Дион. Асlan, внимательно обращаю внимание на высказывание человек. Хорошо. Это я уже читал. Асlan, ты реально Ходорковского похож. Не, это Ходорковский на меня похож. Путлер и Кадыркин живее всех живых. Открываешь глаза людям. Стараюсь. Я слышал, что Дудаев был тат раньше. Конечно, про Дудаева чего только не говорили. Что угодно говорили. И что тат, и что там засланный, что и там и такой, и сякой. Ну, всякое. Ну, просто не важно, насколько это доказуемо. Конечно, Дудаев чеченец, все его родственники, тейп, все мы знаем. Это и я также известен, вот как на ладони. На 14 колен можно пробить меня и посмотреть, есть ли или нет. Это легко проверяется у нас. У чеченцев это вообще делается без проблем при желании, да, пробить человека. Кто он, что он. Поэтому я по этому поводу не парюсь. Наоборот, мне нравится, пусть называют. Они меня называют там дураком, там неграмотным, там еще что-то. Там, ну, по-разному говорят. А таким образом они компенсируют. Евреи же умные. В мире есть представление, что евреи умные. И вот они, называя меня евреем, они делают мне комплимент, что я тоже умный. Ну, хоть так назовут умным, а то все время дурак, дурак. Привет с Израиля. Шалом, Израиль. Шалом. Так. ГРУ до сих пор существует. Ну, можно сказать, существует. Она чуть-чуть по-другому называется. Главное управление, там, как-то там еще там. Да, то же самое ГРУ. Как Асан может быть похож на Ходорковского, если Ходорковский говорит, что если надо будет убить миллион чеченцев, он пойдет на это. Ну, Ходорковский не совсем так говорит, он сказал, что с оружием в руках пойдет воевать, потому что там какие-то русские бичи, которые у себя на родине были крепостными, бесправными рабами, пошли на наш Кавказ, и там мы их уничтожили. И вот Ходорковский почему-то считает, что комсомолец Ходорковский, КГБшный, считает почему-то, что когда-то какой-то бич, если умер на нашей земле, что это тоже его земля. И он говорит, что он с автоматом пойдет нас дальше топить. Про миллион он не говорил. Но даже если он это так сказал, это никак не мешает быть нам немножко похожими друг на друга. Так. А про наш тейп тоже говорили горе-историк, что мы к чеченцам не относимся из-за того, что в нашем роду были князья. Мало ли что черти говорят, Дудаев, погоду нам это не делать. А как могут быть в чеченском тейпе князья, если у нас нету, вернее, у нас все князья и все.
Понимаешь? Вот у нас аристократия все. Мы все свободные люди. Кто такой аристократ? Это свободный человек. Да, он ничей не подчиненный, ничей не слуга, не раб. Вот мы всегда были аристократами. И вот я не понимаю, как может быть, что за тейп у тебя такой? А ну-ка, открой, пожалуйста, тайну нам такой. Первый раз такое слышу. Конечно, Амзат, это... Асан, вы видели обращение горского еврея к кавказцам? Я видел несколько обращений. Азербайджанца видел, Израиля сегодня буквально. Горских одного или двоих евреев я видел. Русскоговорящих евреев я видел, которые говорили. Вот сегодня я так листал ленту и очень много наслушался. И я, знаете, что скажу? При всем при том, что вот это такое свинское отношение было, вот эта провокация в Дагестане, я вам скажу, что евреи себя ведут очень сдержанно. Хотя и мат присутствует, и там выпады присутствуют, не обобщая, грамотно, вот абсолютно разборчиво. Как это мне понравилось. Да, если ты недоволен, конечно, ты можешь высказаться, но не обобщая там всех там под одно там гребенку не гася. Это заслуживает, это говорит о том, что люди умные. Не всех пытаются запачкать, всех там оскорбить. Спроси Мусу Таипова, кем был Джахар, он его племянник. Да, совершенно верно, Чирей. Так, друзья, я немножко перемотаю. Так, мы уже сколько? Так, час 15 мы в эфире. Час 13, 14. Эла с чеченского переводится на русский, означает князь. Ну, да. Эли. Да, я слушал эти его слова, была в шоке. По-моему, в 2015-м на Дежавю Ходор, типичный красноперый имперец, спонсор коммуняк, вор и так далее. Такой же, как и Ботасный окурок. Да, да. Вторжение в чужое государство под каким предлогом бы не оправдывали бы это агрессия сам. Почему Израиль имеет право вторгаться в Палестину, а украинцы полный запрет даже бомбить военные объекты? Шадид, ну эти вопросы не ко мне, во-первых, а во-вторых, Украина, между прочим, бомбит. Да, не так усиленно, и я тебе скажу, сектор газа это не ядерная, с ядерным оружием Россия. Понимаешь? Это очень сложные вещи, которые не так просто объяснить, тем более, если ты не в теме, а я не располагаю всеми фактами, чтобы объяснить тебе, рассказать тебе, придумать, лепить какого-то горбатого, я могу что-нибудь тебе там сказать, свое мнение по этому поводу и там предположить что-то. Но это не значит, что это будет правильно. А так, если посудить, то Израиль, как и любое государство, имеет право защищаться. У каждого есть право на защиту. Мне очень жаль, что там гибнут люди. Валлахи, дейлук и гуш. Мне искренне жаль всех людей, всех женщин, всех детей. Но я не вижу разницу между еврейским ребенком и арабским ребенком. Это дети. Я не вижу разницы между еврейской женщиной и арабской женщиной. Это женщины, это не комбатанты. И в юридическом смысле, и в человеческом смысле это люди невиновны. И мне очень жаль, что сейчас все это так происходит. Но этот вопрос когда-то должен как-то закрыться. И всегда считается, даже если вы на улице убьете человека,
всегда смотрят, защищались вы или нет. Даже если вы убьете его, превысив свои а, возможности там, для защиты, и в этом случае вы окажетесь, или это будет смягчающим обстоятельством, или вы окажетесь правы. Мы не можем отрицать тот факт, что на Израиль напали и убили более 1000 человек. Мне очень жаль, что погибли эти 1000 человек. Очень жаль. На день рождения Путина, что это чистая провокация. Потом бежали, спрятались за своими женщинами, детьми. А их как-то нужно выкуривать. И Израиль должен, и власть Израиля, миллиарды, триллионы тратить на это вооружение, армию, обучаются. Они как-то же должны, это как-то, ну для чего-то же они это делают. Утереться, сказать, ну он сбежали, он там спрятались. Так не работает. И они знали, что так не работает. И они знают, что вот та картинка, которую видят, которые наносятся удары по сектору Газа, эти картинки все на весь мир будут показываться. Они это знают и показывают усиленно, нагнетают обстановку. Понимаете? И будут еще нагнетать. И в том числе поэтому я призываю Израиль соблюдать международное право, быть разборчивым в ударах, аккуратно вести, соблюдая международное право, вести боевые действия. Вот все, что мы можем делать, все, что мы можем сказать. Очень жаль, что так получилось. Мне очень жаль. Мне нисколько не жаль террористов, путинских миньонов из Хамас. Абсолютно не жаль. Эти люди должны быть наказаны. Все остальное это большая трагедия. У Борового подгорело, и к нему есть много вопросов со стороны спецслужб США. Я думаю, о политическом убежище ему могут отказать, но поговорить с ним можно, только подготовься. Он очень непростой. Да, после того, как он назвал наших бойцов, наши вооруженные силы боевиками, я просто сделал вывод, да, по оговоркам вы их узнаете, как говорится. Я слушал, он был другом, ну, постоянно он о ней говорит, Новодворской. Новодворскую я уважал. Вот такие вот вещи, но это неприятно мне. Если человек наш сторонник, там, ну как бы, вроде бы, никогда он плохо про чеченцев не высказывался, не поддерживал геноцид никогда. И тут он так говорит с российской армией и с боевиками. Так это российская армия, это боевики. Это вооруженные бандиты, которые пришли грабить. Вот правда, вот честность. Но если ты их не хочешь называть боевиками, то будь любезен и нас не называй боевиками. В следующем стриме он, видимо, услышал то, что я говорил. Он опять это повторил у себя в одном своем интервью. Типа я стою на своем. Не оговорка, это не случайно, там не извинился. Поэтому ни малейшего желания у меня нет с Боровым говорить. Хотя я с ним дружил там в Фейсбуке, там мы общались, там я что-то писал ему. Он мне отвечал, поэтому как-то так, да. Элла с чеченского переводе на русский означает князь. Ясно. Был князь Дишнинский, который попросил и Тумкали, чтобы ему дали сан аристократа, потому что его грузинская избранница сказала ему, что он выйдет только за аристократа. О, какая романтика. Вникнув в его ситуацию, чеченцы согласились, что он князь. И так этот Дишнинский и женился на грузинске. Машаллах. Ну, хитрый чечен оказался. И очень хитрый. Да, евреи умный народ. Если даже Астан еврей, то от его не делает меньше преданным Ичкерии человеку. Да, это, ну, я чеченец. И можно поверить мне на слово, пожалуйста, поверьте мне, мне не нужно вновь и вновь доказывать, чеченец я или не чеченец. Просто даже вот это неуместно. Если он утвердит список вопросов, на которые ответит данное лицо, семья, горские жители, район, нация, через коэффициент на вопрос составит рейтинг стран, то будет меньше войн.
Как может быть чеченец князем, когда каждой ночи с рождения генерал? Да. У вас были князья наемные, например, нынешний отпрыск Турловых Иван Гириханов, кумыкские князья, служившие... У нас были князья по ссылках против Чечни. Не, ну так-то при оккупации и иностранцы, они, да, были такие-то, оккупировали и были, да, это да. Но у нас, среди нас, мы равные среди равных всегда были. В нашем обществе не было, определялось только по старшинству, по возрасту. Уважение, неуважение. И то, если ты э, старше, это еще не значит, что ты тоже какой-то там безоговорочный там авторитет. Нет, если ты глуп, туп, слаб и так далее, то нет, ты не авторитет. Валай, Асан, ты прав, мирные это беспомощные люди там, а Хамас, вот это вот шайтаны надо мочить. Да, мочить их страшно мочат, это да. Если по мне, то Боровой давно стал конторским. Мерзость то, что он часто прикрывается дружбой Новодворской. Уже как-то высказывался, что ему тяжелее стало смотреть эфиры Сотника, не хочет слушать правду. Не знаю, мне так трудно поверить, что он конторский, потому что все-таки не хотелось в это верить, если честно, если не думаю. Ну, я пока не имею оснований так считать. По крайней мере, достаточных оснований. Асан, чем объясняется ваша привязанность и расположенность к Америке? Ой, каждый раз мне отвечать на эти вопросы. Уважаю, нравится, горжусь. Много чего можно сказать. Например, я прошу помощи у Соединенных Штатов, чтобы признали наш президиум, чтобы провели суд, помогли провести суд над русскими террористами, их пособниками, которые совершили геноцид моего народа. Страна великая, уважаемая, ну вообще супер страна, супер держава, ну как мне ее не уважать? Вот этим и объясняется. Ну а так, да, я открыто прямо говорю, да, я прошу помощи у Соединенных Штатов для своего многострадального чеченского народа. И да, Аль-Му'ла, мы ее получим. Да, Аль-Му'ла. Так что благослови Америку, Господи, дай победу Украине, и да будет свободная навеки вечная Ичкерия, Израиль мощь, говорит Адам. Адам, ты, короче, мочишь их. Князей Турлову хотели нам навязать русские, не получилось, прогнали его чеченцы, да. Так, друзья, я перемотаю. Дал мула Адам, дал Маш, Дель Машал, Машал, Думасай, Машал, Ольсенсе. Гирихан, ну так. А военачальника как избирали во время войны? Кому подчинялись? Военачальников подчинялись командиру своему подчинялись. Военачальника избирали во время войны, ну, то самый активный, ну, сам лидер-то выявляется же. Например, в вашем тейпе, например, там своя там группа собирается. Тейп это место происхождения, потом есть место род деятельности, потом по крови, там на 3 типа делятся эти тейпы. Вот они собираются и вместе, и они знают, кто из них, кто там, лидерские способности там, и так далее.
Люди это самое важное в этом мире. Всевышний Аллах заселил человека не для этих споров. Человек не имеет права убивать. А ночь это жертва политики многих веков, как и евреев. И это уже получается за... Я отвечу за Аслана. Живут 30 лет. Ни разу не обозвали чушкой. Люди добрые, отзывчивые. Америка мой второй дом. Сюда сейчас приезжают тысячами чеченцев, убегая из России. И все довольны. Спасибо, СЦ, как обычно, за поддержку. Ну, я свою позицию тоже, я думаю, доходчиво выяснил, выразил. Аслан, если Аслан умный и грамотный и говорит смело и справедливо, все, кто понимает это, могут гордиться, что он ночь, и один из вас. Спасибо, Эд. Кстати, ты тоже ночи, Эд. Я тебя принимаю в наш тайпную. Я сам не побоюсь этого сказать. Америка это великая страна, великая держава. И на словах, и на деле. Это так и есть, Самур. Правду говорить несложно. На самом деле, если бы не Соединенные Штаты Америки и Великобритания, русские ни одного чеченца в живых не оставили бы. Я это абсолютно в этом убежден. Они и так делали все возможное, чтобы сделать, чтобы нас уничтожить. Но если бы не вот эта западная англо-американская цивилизация, нас бы не оставили бы они. Я в этом убежден просто. Поэтому и в этом, в том числе, и за это тоже можно. Ты близок к банку уже чувствуешь? Ты кому там грозишься, Адам? Приветствую, Аслан. Должен покаяться, слушал Пьянковскую. Этот полковник ФСБ заявил, что еврейские погромы в Дагестане невыгодны, очень навредили России. А что вы думаете по этому поводу? Я думаю, что они выгодны России. Выгодны, чтобы показать дикарями кавказцев, дикарями дагестанцев. И мне кажется, что русские знают, что Кавказ будет отделяться от фашистской России. И хотят сделать все возможное, чтобы мир и Запад, и Израиль, и Америка, и Англия, и Германия, и все остальные посчитали нас дикарями и сказали, что не нужно с этими дикарями иметь какие-то дела, и нас не поддержали. Вот как-то так. Так, во время войны не было того, кто освещал бы события в Чечне со стороны Чечни. Только русские подавали информацию США. И информацию от русских была явно не пользуя Чечни. Да, Кавказ-центр у нас был, который русские сами же раскрутили, и он фактически, и сейчас он ведет абсолютно не чеченскую линию. Он ведет про турецкую, про арабскую, какую угодно, про палестинскую, но только не про чеченскую он ведет. Кавказ-центр, к большому сожалению, уже давно, хотя красиво пишет, там как-то кажется, что там все неплохо, при этом не нравится, да. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Дышницкий князь это сказка Тейпа Дышни. Кстати, это тоже может быть. Если они были бы князья, они должны передаваться по поколению, это князежские. Россия Кавказ не только внутри себя дискриминирует, но и за рубежом тоже посредством СМИ. Конечно. Вот какой комментарий нашел сейчас в Ютубе под роликами Асланяна по поводу еврейских погромов. Это очередная гибридная операция КГБ, направленная на зарубежное информационное пространство. Какие дикари Северокавказа, они не могут быть независимы. Ну вот, я думаю, что это похоже на правду. В Америке сильное влияние российской оппозиции. Они создают негативное мнение о нас. К сожалению, огромное количество этих оппозиоров это такие же русофилы с израильским гражданством. И это им помогает. Да? Да, Ади, совершенно верно. Чтобы с нами не имели дела.
Также для профилактики наказания диких дагестанцев в случае, если они потребуют независимость, опасность, которая реально на фоне войны на Украине. Да, не на только, а в Украине. Если США такое поддержат, то это создает прецедент внутри их лагеря и вскроются аналогичные проблемы. Однако сейчас меньше слушают. Да, да, слава Богу. Слава Богу, СЦ, слава Богу. Баркала-сан, никаких проблем. Ты наш парень, Леон. Это не сказки, а реальные факты. Ты подышни. Ну ладно, Ади, не будем с тобой спорить. Все, ты князь. Все, дышни признаю князьями, Леон. Только не над нами, вы у себя там, среди дышных князья, да? У нас нет. Азан, ты же знаешь Гириханова, бывший предок Конституционного Предудая, так он и есть потомок аварских князей. Да, я слышал, что он не из чеченцев, а из пришлых. И, конечно, знаю, конституционный судья есть у меня в разделе сообщества, целое посвященное этому разделу. Я даже писал текст, что грозит Ихвану Гириханову за измену родине Чеченской Республики Ичкерия, гражданином которого он не являлся, и конституционным судьей, которого он не являлся. Это очень тяжкое преступление, которое он совершил. Фактически, это они зазывали Россию перед началом Первой русско-чеченской войны. Они зазывали Россию, и один из них был Ихван Гириханов. И этот тоже контачит с Закаевым, вместе они там общаются, и так далее, и так далее. Надо добиваться военной базы США в Ичкерии. Да где, кому добиваться это? Да кому? Скажи, в какую дверь постучаться. Будем стучаться. Чеченцев знают, и за нами наблюдают американцы. А сам, поэтому твоя работа очень полезна. Кстати, насчет Дышни он прав. А Турлоевы это тейп Миллардой, а и Гириханов ихний же. Не знаю, я слышал из пришлых. Я погуглил Гириханова, вышел Чимаев. Не знаю. Асан, как думаешь, люди в Чечне Тейпа, Сюри, которые несколько поколений живут там, могут считаться чеченцами? И, конечно же, что ты имеешь в виду чеченцами? Есть граждане Чеченской Республики Ичкерия, а есть чеченцы. Вот это этническая принадлежность. Также у нас есть грузины, армяне, евреи, русские, без разницы кто. Поэтому, если человек, если, например, Сюли, дагестанец, который живет, например, среди нас, женится на чеченке, выдает замуж за чеченца, и проходит 2-3, я не знаю, сколько нужно там поколений, если там он дагестанец, женился на чеченке, то 50 на 50 получается, да, их дети, хотя по отцу он дагестанец. Ну и важно еще, чтобы этот сам человек хотел стать чеченцем. Хочет ли он стать чеченцем? Вот вопрос. Я бы не хотел бы, например, чтобы, даже если у меня жена была бы другой национальности, чтобы мой сын, например, стал, хотя он метис получается, 50 на 50, но у нас по отцу считается, да, передается. Я бы хотел, но если я хочу, например, мне нравится эта культура, я готов принять все их обычаи, повадки там, и так далее. Ну почему нет? Вот у нас в населенном пункте Катарюрт, я приводил этот пример, живут дагестанцы. Эти дагестанцы живут до того, как нас выслали. Есть дагестанцы, которые заселились и остались, когда нас выслали в 1944-м. А есть дагестанцы, которые живут среди нас до этой ссылки. И вот когда выбирали, а как говорили, если у тебя жена, например, дагестанка, русская, ей говорят, если ты не чеченка, тебя не депортируют. Ты просто от мужа отказываешься, и все, и ты остаешься. И некоторые так поступали, если там, и сам муж говорил, тебе не надо, ты оставайся, раз ты не чеченка, тебя не забирают и так далее. Так вот, у нас есть дагестанцы, которые сказали, что они чеченцы. И вместе с нами отправились на смерть. Ну а кто они после этого? Для меня они чеченцы. Я не вижу никакой разницы между чеченцами и этими людьми.
Они не знают, ну я не знаю, знают они свой родной язык или нет. Они, как я, лучше меня говорят на чеченском языке и выходят замуж, женятся, ну там какие-то там, я не знаю все детали. Я знаю, что эти люди есть, и у нас, а когда о них говорят, говорят с большим уважением об этих людях. Вот так я это слышал. Поэтому вот как-то так. Так. Мелардой Приштем не чеченский, но они очеченились. СЦ. Я первый раз слышу такой тэп Мелардой. На Кавказе вообще по всему миру нету чистокровных народов. Ну, не знаю, что значит чистокровные. Ну, у нас, например, вот, ну, ближайшие там, ну сколько, поколения, 4 поколения это век, да? Ну, можно сказать, за 3 века, 12 поколений, например, я могу сказать, что ну, я не знаю, чтобы у нас были не чеченцы, например. Если были бы, может, я не знаю просто всех деталей. Так, ну, не имеет значения, в принципе. Что тебе известно о тэпе Миллардой? И, в принципе, мне ничего не... Я первый раз услышал сейчас про этот тэп. Вот мне СЦ пишет. Я не знаю. Так. Сделай что-нибудь для Палестины, говорит. Ну, что мне сделать для Палестины? Скажи мне, что мне сделать. Живу в Германии. Живу в Германии. Боец рассказал, что большую часть жизни провел под фамилией Гириханов. А, да, я не знал. Не знал, первый раз слышу. Асан, ты выкладывал на канале беседы между различными частями чеченского политикума. Идиго, Сулеймана, есть ли у этого диалога продолжение? Или все разборились по своим окопам? Больше продолжения пока нет, но в ближайшее время, наверное, сейчас должна выйти еще круглый стол. Не знаю почему, по какой причине. Просто не интересовался. Народ – это вообще сборище людей, которые объединили язык, культура, история, цивилизация, религия. У евреев, так же как и у новчан, не забываем своих врагов всему свое время и вычислим все зачинщиков и безнаказанно никто не останется. Также и в Дагестане. Организаторы этого ужаса ждите. Ясно. Не чеченец в любом случае проявит себя и через 100 лет. Ну, не знаю, да. Любим мы это говорить, но я с этой теорией не совсем согласен, если честно. Я знаю, что чеченцы, когда такое одному человеку, уважаемому человеку сказал, который вот как ты думает, а я ему сказал, вот смотри, есть такие люди, назвал фамилию, имя, они работают на русских. Как получается так, что вот они настоящие чеченцы, и они вот себя так повели себя, очень нехорошо они себя, отвратительно эти люди себя повели. И он тогда мне сказал, ну значит у них что-то есть в крови не чеченское. Так про любого можно сказать. Это такая защитная реакция. Если это подонок, мы его вычеркиваем. А так не пойдет, друзья. Подонок, как говорил Джохар Дудаев, если чеченец, то это козырный подонок. То этих козырных подонков, нравится или нет, нужно признавать и наказывать. Свой, не свой, разницы нет. Подонок заслужил, нарушил уголовный кодекс, наказать он. Удобная позиция, да, да, удобная. Так.
А сам более 300 тысяч некомбатантов убили русские банд формирования в Чечне под молчаливым согласием. Да, в мире нет однотипной нации. Я сделал анализ ДНК, сказали чеченец, и это в Америке. Они не знали моей истории. Супер. Я чистокровный лакец, тоже не было. Но были грузины в пятом поколении, украл дед из Тушети и даргинцы. Ясно. Так, тушинцы, огрузинившие, чеченцы и дагестанцы. Да, как раз СЦ я хотел сказать. На ваших стримах всегда узнаю какие-нибудь новые факты из истории жизни чеченцев. Истории с дагестанцами, которые назывались чеченцы, депортировались, реально трогает. Да, это вот уже сколько лет прошло? Почти 100 лет, 80 лет прошло. У нас это как будто вчера было, говорят, обсуждают. А как понять нечестный кровь чеченцев? Так, Асан, а про 40 тысяч убитых чеченских детей это 100% подтвержденная информация. Я просто везде пишу про 40 тысяч, когда пишут за палестинских детей. Да, 42 тысячи детей. Такая цифра представлена нами. Ты, Асланчик, наш кавказский лев, говорит, а я Асланбекова. Ясно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ясно. Чеберлаша Хаджимурада, жена была чеченка. Ясно. Как мы знаем, уже 300 лет хотят нас заткнуть. Не дай им такое счастье. Щек намывал, странник. Ой, заткнуть, доедаться, он дал мула. Почему у вас у всех за спиной американский флаг? Почему у всех? У меня только... Ну, потому что я читаю YouTube. У меня стрим идет и в YouTube, и в TikTok. Просто здесь нагнали вот эту фабрику троллей, и я не обращаю внимания на разную фабрику троллей. Они в TikTok активные, а в YouTube не лезут, чтобы не палиться, видимо, да? Кстати, мне сказали, что мои родственники хивсуры, народ Грузии. Да, ясненько. Так, мы уже 1 час 44 минуты уже в эфире. Друзья, пора заканчивать. Всему хорошему рано или поздно приходит конец. Не палиться перед кем. Так. Миру еще предстоит узнать, что натворили путинцы в Украине и сколько убили и замучили. Совершенно верно. Совершенно верно, Дзуказу. Нам еще предстоит, знаете, какие судебные процессы над этими мерзавцами, подонками. Дякую за стрим. Спасибо и вам. Спасибо, что поддерживаете. Спасибо, что смотрите. Ахмад Силас к нам зашел. Всего самого хорошего, друзья. Слава Украине. Все будет Ичкерия. Господи, благослови Америку. Друзья, завтра, послезавтра, скорее всего, будет стрим на чеченском. Может быть и завтра. Посмотрим, как по настроению, как получится и по времени. Хотя завтра, я думаю, времени у меня должно быть. Всего самого хорошего. Спасибо, что смотрите и поддерживаете. Всего самого хорошего. Мир Израилю. Мир Палестине. Мир всему миру. И дай Бог, чтобы быстрее все закончилось. Всего самого хорошего. И спокойной ночи. Адикёль маш ойл бюс дер алёр шумасера. Адикёль жили.